Всем привет! Это Северный Степной Крым. Сегодня 16 сентября 2022 года. У нас ночь. 21 градус тепла. Сегодня днем было 30 градусов. Пришел циклончик. Вернее, циклончик, южный, короче. Пробежал, дождя так и не было. И он принес хорошее такое, прям летнее тепло. Я вам сейчас хочу показать одну тему, что у меня на пасеке происходит. Слышите? Пасека гудит, как летом. Смотрите, вся пасека гудит. Почему она гудит? Потому что пчелки делают осенний мед себе в зиму. Смотрел сегодня, заливается шикарно. Прям конкретно так заливаются. Гул стоит на всей пасеке, все семьи гудят. Все, какую семью не возьми, просто рев стоит, как летом. Сурепка и кермек дают конкретно. Последние дни пчелки натаскали нормально, так и заливаются. За пару недель, если будет тепло, зальются. Да даже за неделю зальются в дрободан. Все гудят, стоят. Как-то так. Всем пока. Короче, проблем нет. Нет нужды в закорме сахар покупать, когда пчелки и сами осенью прекрасно зальются. В зиму. Кстати, вот по вот этой семье. Я некоторым тут давал мед, поэтому так. А в эту семью, короче, я дал всего 3 рамки меда. Но не хватило у меня меда в рамках. И дал ей, получается, 6 рамок. Такая хорошая, сильная семья. Дал 6 рамок суши. Что вы думаете, там они буквально за пару дней залили. Сегодня доставал рамки тяжелые такие, просто пустые были рамки. Суши, когда я отбирал, мед у них с опор. Колючки вообще. И они уже все опять там позаливали. За пару дней буквально. В общем. Где посильнее семьи очень заливаются. Быстро. Послабее, конечно, хуже заливаются. Но, тем не менее. Запах я не передать словами. Такой запах стоит. Это сурепка. Сурепка и кермек. Перемешку. Такой мед. Запах такой у него. Своеобразный. Осенний мед. Спасибо за просмотр. Всем пока. С пыльцой вообще проблем нет. Пыльцы прут. Расплод точно пока не остановится. Да, надежда, что медом немножко подольются и холода потом даванут. А так. Вторая весна. Одним словом, вторая весна.